В этом коротеньком видео я хотел показать различия между двумя системами основными фиксации штурвала, благодаря которой фиксируется положение подъемного модуля в аргентинском гриле. Значит, наиболее часто используемая это система щелкунчика, при котором вал, вращаясь, выталкивает фиксатор, и после остановки звездочка упирается в палец фиксатора. Если нужно отпустить штурвал, то отодвигается фиксатор, ну и, соответственно, как нужно, вращается звездочка. Это первый вариант, он наиболее употребим, но недостаток его в том, что манипулирование положением удобно осуществлять только со стороны основного гриля. В большинстве случаев гриль — это одностороннее оборудование, но в нашем проекте мы имеем дело с островным грилем. По просьбе заказчика здесь реализуется схема, при которой повар сможет работать с двух сторон и манипулировать, соответственно, положением подъемного модуля и с фасадной стороны, и с тыльной. Мы при этом применяем также мотоциклетную звездочку. Здесь будет стоять фиксатор, который будет входить в паз между зубьями звездочки и фиксировать положение. Соответственно, если надо будет опустить или поднять, он просто опускается вниз с помощью рычагов, которыми будут управлять повара. Скоро это будет собрано, вы все это увидите. Также эта схема хороша тем, что очень легко модифицируется в ночной привод, при котором для освобождения от фиксации звездочки и, соответственно, штурвала может использоваться нога, либо надавливая на педаль, либо приподнимая педаль. Мы здесь предложим вариант приподнятия педали, поскольку у нас в этом проекте невысокое положение от пола. И, соответственно, вот здесь вот можно установить кронштейн для крепления педали, который, приподнимаясь, будет натягивать трос, который будет освобождать уже движущийся штифт. Посмотрите на нашем канале, у нас еще очень много видео и по этому грилю, и по другим. Мануфактура Алекса. Спасибо за внимание. Да, еще несколько слов по поводу технологии. Значит, втулки, которые используются совместно с звездочками и другими элементами, они все сажаются на пресс-посадку. Исключением являются только комбинированные вот эти вот звездочки, они выполнены по-другому. Но это связано с некоторыми технологическими особенностями. Вот эти элементы сажаются на прессе и потом обвариваются.